Для измерения диаптринасти всего на все необходимо поставить линзочку. Прижать ее. И на экране тут же выдает диаптринсть линзы. Сфера плюс 0,5, цилиндр минус 1. В данном случае сейчас 120 градусов. Ось она показывает. Также легко можно переключаться, выставлять правый глаз, левый глаз, а. а также менять знак по цилиндру. Минус, плюс и автоматический режим.